ребята вышли на связь. Значит, вчера их избивали. А, у ребят были документы о том, что... Ну, один там психологический, а у второго тоже там что-то не так. Мы связались, мы позвонили в Черновцы, в полицию, объяснили ситуацию, что произошло. И попросили вызвать туда скорую. Как нам удалось поговорить с ребятами, скорую еще не приехала, но должна, ну должна была уже приехать. Завтра мамочка иду по уповномажному по правам человека. Я во вторник тоже иду по намажному по правам человека. Поэтому, еще раз говорю, ребята на связь вышли. Значит, э -э воду ребятам дают, кормить ребят <смех> диета. <смех> Это называется голодная диета. Э -э значит, после шумихи ребятам дали телефоны, да, и они все-таки позвонили своим мамам. Слава Богу, разговор у меня с ребятами записан. Кратце они рассказали что с ними произошло соответственно разговаривали они под надзор да то есть их предупредили что если я не скажу что сразу лишнее телефоны в них заберут кто-то написал что находясь я под залогом да надо быть немножко аккуратнее ребят я собираю информацию никто не запрещает собирать информацию делиться информацией тем более вы сами понимаете Видите, что происходит. И обращаюсь к неравнодушным. У нас в городе Запорожье мужчины есть для охраны. Чувствую, что охрана мне уже нужна. Поэтому новости хорошие. Как-то так. Ребятам сказали, что отправят их Ребята вышли на связь Ребята позвонили Ребятам сказали за то, что они незаконно, по их нему, незаконно пересекали границу. Ребята отправят на ноль на Донецкое направление. Вот так вот, ребят. Вот что происходит. У нас нет закона, да, а что нельзя уезжать. Смотрите, потому что один был студент, а второй у второго отсрочка. Где в законе написано, что им нельзя выезжать за границу? Ну, в законе этого не написано. Поэтому, ребят, распространяем сегодня видео. Не вот это то, что я сейчас говорю, а там, где мамочки давали интервью, потому что мамочкам нужна помощь. Молчим. Вы знаете, я хочу сказать, молчим плохо и не молчим тоже плохо. Я ничего не делала. Ко мне обратились люди, две мамочки, да, которые попросили дать информационно... Э, э, Это, скажите мне, информацию. И попросили помощи от всего, от всей... Республика Украины, ну и кто живет за границей. Поэтому ни одно КПК или, или какой-то там уголовный кодекс, административный или еще какой-то я не нарушила. Поэтому переживаю. Нет, не переживаю. Наверное, все-таки в санатории СИЗО дал мне еще больше силы, закаленности. 2 августа был месяц, как я вышла с того санатория. Но хочу сказать, что психологически, физически еще в чувство не пришла. Поэтому я знаю, что меня смотрят и по Садове особо, да? противники там полиции, СБУ, там еще кто-то. Вы же только, только можете приходить, грабить, э, угрожать, применять физическую силу. Нет, это если бантик решила купить под шорты, мне очень нравится. Я давно еще такое хотела. А помощи от вас, как от, от козла молока? Я от вас пережила, от противников полиции, только насилие. И публичное катувание. 127-я, час третья. Поэтому запрещаю трогать физично то морально мою семью. Это меня, жилую женщину, Анжелу Рустемовну, и э, мою малолетнюю дочь. До сих пор сотрудникам прокуратуры Швецом не установлена особа, которая угрожала изнасиловать мою малолетнюю дочь. То есть я предполагаю, что они ждут, что это случится, да, я так понимаю. Также это было поведомление про угрозы противнику УНП Резниченко. Также была информация, это поведомление чем то личия судьи Гашук. Но защиты я не дождалась. Поэтому переживаю за свою жизнь, потому что угрожали физической расправой. И угрожали изнасиловать мою дочь. Но этим трем посадовым, якобы то посадовым особам, наплевать. То есть нарушаются мои права, а еще вам, хотите прикол, расскажу. А, это было где-то месяц назад, где я живу, да, у нас был напад на полицейскую. Что-то они там хотели отобрать, чи деньги, чешу. А мы как раз с детьми гуляли, я со своей дочерью и с девочкой, наверное, с своим сыном гуляла. Мы возвращались обратно, смотрим, у нас весь двор, полиции. Собаки, полиции, все остальное. Представляете? То есть, когда нападают на ихнего сотрудника, работают ребята аж припрыжку. Когда трогают живых людей, повторяю, живые люди это те, которым, которым не безразлично то, что происходит вокруг себя. Потому что везде нас там пишут Живые люди. Мы говорим громада города Запорожья, да? Согласно 148 Конституции. Короче, ребят, как-то так. Поэтому напоминаю, что я не в безопасности, ребенок, мы тоже не в безопасности. Грабить, обращаясь к посадовым особам, грабить дома у меня уже нечего. Вы и так вынесли техники, ограбили меня больше, чем на 100 тысяч гривен. Это только то, что вы украли, я уже молчу за моральные. Поэтому и приходить ко мне домой не надо. Я вас не жду. И запрещаю, еще раз говорю, трогать мою, меня и моего малолетнего ребенка. Мою малолетнюю дочечку. Поэтому, еще раз напоминаю, ребята вышли на связь. Завтра мамочки идут к уповноваженному по правам человека, координаторам города Запорожья. Они напишут поведомление про злочин, опишут ситуацию. Естественно, как оно было на самом деле. Я им сказала, врать ничего не надо. И нет, хватит мне бред писать, приходи в себя. Я уже в себе. Поэтому Спасибо, кто был со мной. И, пожалуйста. О, пишет, что за бомжиха. Пишет простая жизнь. Вот, а, ты ее удалила, да? Я хотела написать. О, начинается. СБУшники пишут. Значит так, предупреждаю всех. Кому не нравится, как я выгляжу, или как я одеваюсь, у вас кошель... кошелек всегда в моем распоряжении. Унитаз оставили? Да, унитаз оставили. Спасибо. Женечка в больнице. У Жени давление очень высокое. Поэтому мы с ним утром созванивались, он был в больнице. Он и ночевал в больнице. Поэтому охота на... О, а я за унитазом бегу. Да, поэтому, ребят, буду выходить каждый день на связь, чтобы со мной не случилось и с ребенком ничего. Да при чем здесь это? Юнец, ты комментарии там были, поэтому я отвечала. При чем здесь себя приди? Ну, мне твой бред, не хочу слушать. Я еще раз повторяю, что-то не нравится, проходи мимо. До свидания. Покажи унитаз, тебе своего мало. Пойди в магазин, посмотри. Поэтому, ребят, я сообщила о том, что с пацанами все нормально. Пацаны вышли на связь. Ну, как нормально, их вчера побили. Должны, должна приехать скорая. Мамочки, конечно, со мной свяжутся, потому что им должны отзвониться. Все, буду заканчивать эфир. Спасибо, кто был со мной. И распространяем, пожалуйста, информацию.